Продолжим работу с данным КВМ переключателем, КВМ свечом. Мы будем работать с USB. Первоначально выпаем конденсатор, вот этот, который здесь есть. Он нам будет мешать. Дальше по этапу мы будем демонтировать данный USB. Будем ставить вот этот двойной и тем самым подключать четвертый порт. Приступим. Итак, ребята, демонтировали мы USB разъем. Вот. Теперь мы будем работать с монтажом его. Для этого потребуется нас откусить лишние боковые выводы. То есть не выводы, а землю, которая держит данный разъем. Выровнять контакты. Так, и теперь самое важное — это загнуть вот эти контакты второго ряда. Получилось что-то типа вот такого. Одни контакты вниз смотрят, одни в бок. И примеряемся теперь. Итак, пока мы еще не запаялись, давайте вот этот замок запаяем. Видите, серединка, чтобы он у нас не расходился. Вот мы его и запаяли, по сути. Видно? Все, теперь можно его садить вниз. Так, все, земля запаяна. Все крепенько держится. Можно пропаять данные датавыводы.
Так, смотрим, что у нас тут есть. Пайка. Пайка добавить еще. Олово тут надо. И все это дело почистить. Не забыть. И вот получилось что-то вот типа того. И теперь у нас тут имеются вот торчащие контактики, которые можно будет запаять. Вот. А потом залить термоклеем, например. Или эпоксидкой, чем угодно. Чем хотите, тем можно и заливать. Так, продолжим. Это сейчас запись с-под микроскопа идет. Вот. Запаянные провода дата минус и дата плюс. Четвертая нога это дата минус, пятая дата плюс. Фокус поймать не могу. Вот они проводки, синий и красный. Они будут запаиваться на разъем. Если посмотреть внимательно, у даташиту, вот они у нас идут. Четвертая DM4, пятая DP4. Смотрим по таблице. Это у нас дата минус и дата плюс. Идут четвертого порта данной микросхемы. Продолжим. Вот так теперь это все видно. Поехали дальше. Вот наши два кабелька, которые мы запаивали. Дата минус. Фокус. Так. Вот они заходят. Питание пустил желтым кабелем. Припаялся на диод внутренней стороны линии. И вот землю запаял на корпус. Все, собственно, ну, конденсатор чутка подпаял назад, чтобы была какая-то емкость. Так, теперь давайте пробовать это все дело проверять. Я еще не проверял. Так, подключаем компьютер первый. Подключаем монитор. Есть картинка. Так. Да, все включено. Флешка. Берем флешку. Это у нас индикация, светодиод присутствует в ней. Итак, что у нас получается? Верхний порт это тот, что запаянный проводками дополнительный, а нижний тот, что был. Проверяем нижний порт, по звуку слушаем. Есть, картинка появилась. Светодиод заработал. Отключаем, второй подключаем верхний. И аналогично, все появилось. Теперь смотрим все на телевизор. Ой, на монитор. Так, отключаем. Вот видите, пропал. Подключаем нижний порт. Вот он появился. Вынимаем и вставляем в верхний порт. Аналогично. Все появилось, все работает. Осталось залить термоклеем и заниматься дальнейшими вопросами.